Доброе утро. Погодка, солнышко, светло. Ну и после первого расклада захотелось и второй сделать. В преддверии новогодних праздников впереди у нас чудесные времена, чудесные дни, волшебные дни. Мы посмотрим, стучит, гремит такой расклад. Выберите свою колоду, пока я тут вступление делаю. Выберите свою рубашку, свою колоду, запоминайте свой вариант. Посмотрим, как оно отобразится. Вот эта новогодняя суета, подарки, как нам покажут карты. Понятно, что люди будут смотреть, что-то там себе выбирать. Это не индивидуальные расклады. Но мы глянем настроение. Второе настроение по каждому варианту. Ну, позиции стучит, гремит, на пороге стоит, ну и так далее. Ну и давайте. Первый вариант, чтобы это все коротко сделать. Итак, стучит. Ой, что-то стучит неприятное. Что-то стучит какая-то какобяка. Гремит. Ну, труд, работа, дела, известия. Может быть, те известия, которых вы давно ждали. Информацию, ту, которую вы давно ждали. Ну, вот это то, что стучит неприятное. И что ж тут за неприятность? Что-то связано с работой. Что-то связано с работой, с творческим подходом. Это могут быть неприятные разговоры, вплоть до того, что, ну, сплетни, подставы, вот такое вот. Не будем тут изобретать велосипед. Стучит, гремит, на пороге стоит. На пороге стоит у вас король. И смотрите, как хорошо. Двери к богатству открыты. Свой сейф открывает. Скорее всего, вас ждут подарочки. Подарочки. Пусть пошире открывает свой сейф. Так, дверь откроет. Но опять же, что-то будет разрушаться. То, что должно быть разрушено. Неожиданно. Но я хочу вам сказать, карта башня, ну, страшная такая, стихийное бедствие там. Но если посмотреть под другим углом, если посмотреть с другой стороны, может быть, должно быть разрушено то, что давно стояло на гнилом фундаменте. Вот смотрите, даже сама карта, вот башня тут стоит на краю, она неустойчивая. Если здесь жить, быть, то она может неожиданно свалиться сюда в море. Вот, то старое, устаревшее, может быть, отягощающее, вот оно должно быть разрушено. Дверь закроет. Договоренность, взаимовыгодное условие, взаимовыгодное сотрудничество. Ну, как бы тут еще и это пентаклики, это какие-то выгода может касаться и материальных дел. Все дела покроет. Ну, праздник, телек, обжорство, сердце успокоит. Ну, встреча приятное, времяпрепровождение, может быть, приятная встреча, может быть, романтическая встреча. И все дела покроет, сердце успокоит. Ну, будете зачем-то наблюдать, получите какую-то информацию и успокоитесь. Может быть, выяснится вот эти лживые разговоры. И все прояснится, и все перекроет у нас победа. Двери, ваши дела. Может быть, договоренности или еще какие-то. Все это все перекроет. То есть триумф. Смотрите, тут все аплодируют. Вы открываете широко двери и выходите. Вот прекрасный расклад, прекрасный. Вариант номер 2. Вариант номер 2. Итак, стучит. Ну, какой-то конфликт. Преобразование, я бы так сказала. Преобразование. Ну и еще здесь, ну, у всех глаза открыты, да, как соревнование, конкуренция может быть. Гремит. Ну, здесь открытые дороги, вы выйдете победителем. Если это какой-то конкурс, соревнования, может быть, там
я не знаю, тендер, может быть, конкуренция, опять же, то вы выйдете победителем. На пороге стоит успех. Успех в любви, приятные эмоции. Дверь откроет. Союз. Кстати, сочетание с этой картой может быть даже свадьба. Свадьба, женитьба, помолвка и так далее. Ну, давайте так и прочитаем. Может быть, партнерские отношения, которые будут успешны, которые могут перерасти в дружбу. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все будет по справедливости. Кстати, эта карта, вот эти тоже свадьбу говорят. Вот. Все будет по справедливости. Будет достигнут баланс. Может быть подписание каких-то документов. Может быть устройство на новую работу. Ну, вот в течение месяца вот тут как-то у вас такие вот дела закрутятся. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все дела покроет. Ну, будете очень сильно переживать. Накрутите себе такого лишнего, что даже придется таблетки валерьян купить. Все дела покроет. Но это может быть, опять же, работа, дела, либо некий чиновник, который удовлетворит ваши дела, либо правила, по которым вы будете двигаться. Сердце успокоит. Ну, успокойтесь, конечно, может, экзамены будете сдавать. Перенервничайте, успокойтесь, все хорошо. И здесь будет место расслаблению. Ну и дальше ж у нас Новый год. Конечно, люди будут сначала суматоха, закончить все свои дела, и потом можно будет расслабиться. Все перекроет. Праздник. Праздник. Может быть в домашней обстановке, может быть загородный дом, может быть в коллективе. Все, отлично, прекрасный расклад. Следующий у нас вариант. Следующий, третий вариант. Стучит. Денежек мало. Может быть, придется за что-то оплачивать. Может быть, к концу года действительно нужно погасить какие-то долги. Гремит. Успех. Вы погасите эти долги, но обретете еще нечто большее. Туз пентаклей. Ну, то есть, все, класс. На пороге стоит. Любовные отношения, романтические отношения, приятные отношения. Дверь откроет. Дела, работа, известия. Дверь закроет. Ну, может быть, вы сами. Вот, дама кубков, рыба, рак, скорпион. А может быть, некая дама, которая вам в чем-то окажет помощь. Либо вы завершите неопределенный этап отношений. Завершится какая-то история, завершится какая-то ситуация, в которой будете участвовать либо вы, либо дама. Ну, вот, может быть поставлена... Ну, не точка, но хотя бы запятая. Или многоточие. Все дела покроет. Король жезлов. Скорее всего, из этих отношений любовных. Все дела покроет, успокоит. Скажет, все хорошо. Все сделаю, как ты скажешь. Сердце успокоит. Преобразование. Возрождение. Новый этап. Ну, Новый год. Следующий год. Просто следующий год. Прекрасная карта. Замечательная карта. Все перекроет. Еще один король. Либо тот же самый. Но в разных ипостасях. Король пентаклей. Если это предприятие, денежная карта у вас на ближайший месяц, это денежная карта и довольно-таки приятная и стабильная. Прекрасно. И вариант номер 4. На месяц мы смотрим как раз вот новогодние праздники, как оно будет отыгрываться, какие хлопоты, что-то будет завершаться, то, что должно быть завершено. И Новый год, новый лист календаря. Итак, стучит.
Ну, отстаивание своей позиции, может быть какая-то конфликтная ситуация. Гремит. Опять же, 2 семерки, конфликтная ситуация. Но она, ну, игра не стоит свеч. Если вы надумали что-то как-то заработать, приложить усилия на новогоднюю ночь, или у каждого ж разные могут быть ситуации, заработки, то игра не стоит свеч. Обдумайте все хорошенько, и тогда примите решение. Время еще есть, впереди еще почти 2 недели. Если вы решили с кем-то поссориться, отстоять, где-то конфликт какой-то назревает, опять же, остановитесь, подумайте, потому что это четность усилий, четность, бесполезность на пороге стоит. Ну, перемены, может быть, встреча с рыцарем жезлом, огненной стихии, Овен, Лев, Стрелец. Дверь откроет. Но опять же, жезловые карты идут какие-то огненные с препятствиями. Может, придется тащить груз, больше ответственность, груз ответственности, либо груз хлопот, дел на себе. Может быть, это будут довольно-таки приятные хлопоты. Дверь закроет. Паш чаш, романтизм, приятное известие. Может быть, какой-то начало каких-то новых отношений романтических. Все дела покроет. Ну, прекрасная карта, 10 чаш. Все будет замечательно. Воссоединение, соединение, праздник, может быть, в коллективе, может быть, с вашим окружением, приятные эмоции. Ну, классная карта, радуга светит, все как положено. Сердце успокоит, исполнение желаний вперед за путеводной звездой. Надежды и желания, они будут успокаивать будут ваше сердце. Но хочу напомнить, что надежда без действий – это просто пустые фантазии. Поэтому какое-то направление, какой-то вектор вас успокоит. Может быть, далеко идущие планы. У кого-то даже сейчас эта карта иногда показывает за границу. Все перекроет. Возрождение, обновление, исполнение желаний вообще. То есть, видите, из тех раскладов, которые вот сегодня мы рассмотрели, у нас идут у людей обновление. Планы строятся, и толчок получается, ну так будем говорить, толчок получается, и люди получают обновление. То есть здесь и возрождение веры, и надежда на перемены, и все это действительно может решиться. Может быть, не так быстро, как бы вам хотелось, но это действительно будет и действительно произойдет. Вот так вот, прекрасные расклады на сегодня. На месяц мы смотрели, на месяц. Не стесняйтесь ставить лайки, не стесняйтесь комментарии писать. Не хотите писать, просто смайлики поставьте, хоть какие.